всем присутствующим, э, нашим любимым ученикам, тех, кто учится в Майндер районе, живет в моем районе. От лица районного совета я бы хотел вас всех поблагодарить, э, что вы поучаствовали в благотворительной акции адресного поздравления каждого бойца, который сегодня защищает целостность нашей державы. Они, ребята находятся сейчас на фронте, на передовой. Это порядка 500 человек. Это часть Национальной гвардии Украины, которая дислоцируется у нас в районе. Это тоже наши родные люди. Мы все живем, учимся, несем службу на территории нашего района на территории АНДР. Это наш родной район, и мы должны друг друга поддерживать и помогать. Поэтому сегодня от детей района мы хотели бы передать вот эти вот подарки новогодние каждому воину, который на сегодняшний день несет службу в этих непростых... Каждый воин адрес получил вот этот прекрасный подарок, где внутри поздравления, дети собственноручно рисовали открытки, писали пожелания. Я думаю, что это будет очень приятно. Хотелось бы, чтобы вы передали наши слова, самые теплые, самые от всего сердца идущие, чтобы много внутренних все их желания. А желание, я думаю, первое, это, чтобы закончилось вот, чтобы у их семей было все в порядке и чтобы они, самое главное, вернулись к этому. Поэтому примите от нас такие строгие подарки и всего вам хорошего. Полностью. Уважаемые ученики, уважаемые родители. Огромное спасибо вам за то тепло, за ту ласку, которую вы по отношению к нам изъявляете. Огромное спасибо за участие в нашей жизни. Мы всегда рады видеть вас в нашей части войска. Всегда рады видеть учеников 142-й школы, не только 142-й школы, но и всех учеников нашего района. У нас в части мы всегда проводим уроки где мы готовы поделиться своим опытом, рассказать вам о нашей жизни и показать, в каких мы слушаем, как мы проходим службу. Огромное спасибо всем за, еще раз хочу повторить за то, что вы проявили столько тепла, столько наскир по отношению к нам. Эти все подарки будут вручены в течение Нового года и Рождества каждому военнослужащему, который непосредственно выполняет задачи в зоне проведения этих террористической операции. Хочу всех поздравить с наступающим Новым годом, пожелать счастья, успехов, ученикам, получать только 12 баллов не ниже всем родителям, терпения как будто побольше. Нервов крепких. И только дети, чтобы вас радовали. И всем хочу пожелать мирного неба над головой и успехов в вашей жизни, в вашей жизни, всего-всего самого хорошего. И огромное спасибо от всего нашего коллектива воинской части, от всех наших военнослужащих. Спасибо. За